Друзі, всем привет! Ну что ж, завершился матч Лизи Конференции, третий квалификационный раунд, матч первый из двух. Житомирське полиция Руслана Ратаня у себя номинально в у Словаччині команда примет угорскую команду Пакш Триноль. Друзи, Триноль. Житомирское полезье. Громит. У команду Пакш. Да, было вылучено еще Богдана Михайличенко, але 3 украинская команда перемогая. Андреевский, Бескаравайный и Леднев принесли житомирской команде перемогу. Друзья, ну давайте про все мы с вами уже будем говорить по порядку. Руслан Ратани, главный тренер житомирского полезья. 4-3-3, стартовая украинской команды. Полинец, в воротах, Бескаравайный Сарапий, центральных захисников. Богдан Михайличенко, Кравченко по флангах, Бабенко, Ленди, Леднев, Андреевский, Трико, Пильзе, Александр Филиппов, Алексей Гуцоляк, Крушинский. У нападения. С стартовая расстановка. Житомирского полисия. А, Богнар. Це у нас главный тренер Пакша. 3-1-4-2. Стартовая расстановка. У гостей. Ковачек в воротах. А, куник. Ки, куник, да. Саба Вечей Трик Центральный Цинагив, Балога Порный Певзахисник, Зеке Вин Декер по флангу, ну, пропрошу, Зеке Те Вин Декер Атаковальный Певзахисник, Хинора Тапап по флангах, Хинора Тапап делая к латерали, Растит Атотуна по ДЦ стартовая расстановка Пакш. Узи, за каким настроем вышла играть украинская команда? Это просто что-то невероятное. За каким, взагалі, настроем? Вышла команда Руслана Ратаня с же секунд матча. Полесье, в принципе, заволоділи вже же тим і більшим чем команда Житомира владела? Да у що было там на старте, в них там на пані проходила атака, Но в целом, Полесье, знаете, дуже здорово выглядела житомирская команда. Его сів на 41-ша хвилина Это долго, довге в вперед, боротьбу, Крошенский, Крошенский! в игре боротьбу на левом фланге у защитника Пакша на это, вратарь начал сближаться с футболистом Житомирского Полесья. И Крушинский видает передачу. И Андреевский. Порожний ворот. Абсолютно удар. Гол. Гол. Полесье. Житомир. 41-я луна матче. 1-0. Украинская команда выходит вперед. Андреевский абсолютно спокойно Абсолютно спокойно. И Крушинский молодчинка. Побачив Вильногу абсолютно, абсолютно одного. Да, Андреевского. И то и пробивает, и забивает гол. 1-0 по Житомир выходит вперед. Андреевский гол забивает порожнее а 1-0, но а это еще был второй знакомец. Это Леднев, штрафный. С правого фланга. Дуже важный момент для украинской команды. Рахунок минимальный 1-0. Стандарт. На последних хвилинах подача. Удар! 2-0 2-0 Старый Рахунок Без каравайна, забывая Писание на висе Фантастика Просто фантастика Друзья Просто фантастика 8-ми и Штрафный И подача Ведледнего Была просто шикарная Прямо на голову Без каравайного мяч Просто идеально Исправьте Ну и друзья Рахунок 2-0 Команды идут На перерыв, Бачим Друзья Еще на другой тайм Полесье Выйдет Хадройта Лидокоста Назаренко Юсеф Гайдучик бачимо, еще у Пакша выйдет БД, Ашват, Тахан, но еще выйдет Сексарди. Арди. Крузина стрижет о морской был на высоком уровне. Команда, из правди показала хорошую игру, дисциплинированную игру, во-первых, в обороне, во-вторых, в принципе, в атакующих действиях. Штумерская полис смотрелась очень здорово справлю знаю, друзья, прям такой хороший матч ввиду украинской команды и и на 58-м матчу матча поле сгрыбались Доля так складывается еще еще третий мяч забьют Житомирцы после атаки, да, после атаки на левом фланге Идет прострел, который выполняет тот, который, Крушинский до друзья, да, Украшинского гол плюс пас, и Леднев абсолютно один пробивает гол, 3-0, Леднев, у него такой же гол плюс пас, 3-0, фантастика, друзья, фантастика, и Крушинский молодец, обыграл там двоих футболистов, обыграл прострел, удар, и третий гол от Леднева. И Леднев умничка, и Крушинский умница. У них, до да, кстати, по голу плюс пас. То есть обои футболисты по голу приспасы сделали, а, в ну, матчі матче против дуже сильной команды, против дуже сильного соперника, 3-0. команда громит третью команду Чемпионата Венгрии, просто на секундочку, да, вот просто вот на секундочку, ребята, команда разгромила а, Пакш, я, я уважаю, что эта команды Серьезная. и абсолютно по делу, по лесу, что мир примагаем. Идеальный просто вид Крушинского. И Леднев пробивает и забивает гол. Делает счет матча матче 3-0. Ну, а далее уже, в принципе, по лесе спокойно доводила справа до промежного конца. Хоча пак же, до речи, Але, на счастье для украинской команды, гол відмінять после просмотра системы видеоповтора. Але будет очень прикры прям вылучение Богдана Михайличенко. Прямая червона картка после просмотра вара. Прям дуже такая, знаете, прикры червона картка. Рахунок, в принципе, 3-0. Полностью контролирует ход поединка по лесе. И Богдан Михайличенко, основной левый защитник, получает красную карточку. Попрошает пропустить матч в ответ. Це... Видповедно дуже прикро. И скорее всего, все, если полиция пройдет далі, а дуже высокая вероятность того, еще по лисе пройде дали, тому, что полиция пройдет далі, потому что ну три мяча до который... Перед матчем відповіді це дуже такая солідна перевага. Нагадаю, що выходит на Фиорентину, на итальянскую команду. и, я так розумію, що якщо пройде Полісі далі, то Богдан Михайліченко перший матч может пропустить. Але на головне зараз налаштуватися на матч-відповідь, тому що в футболі були вже камбеки, там ліверпуль барселона наприклад, можна сказати, коли Ліверпуль там програв 3-0, потім просто розгромив Барселона 4-0 на Енфілді. Тому, друзі, все може бути, тому що є матч відповідь і на нього також потрібно налаштуватися. Але я вам хочу сказати, що перевага в м'ячі це дуже солідна перевага. І відіграти її пак, що буде важко. Бачимо статистику. Статистика повністю нам підтверджує те, що по лісі поділу перемагає. 14-10, більше ударів по лісі. 8-2, більше ударів в по лісі. Подивіться на відсоток не м'ячем, друзі. 58 на 42. Кращий м'яч тримався у Палісі. Ну, закутуємо, и да, перевагу у Пакша. Але вот знов таки. Гольові моменти. 5-1, друзі. 5, 5 гольових нагод Палісі. 1 голевина не реализованы. У Пакши была одна голевина одна одна из них не реализована. 532 передачи у Полеси. 466 передач из них были точными. 87% точности самих передач. 383 у Пакша, 292. Точные 76% точности передач. 2 в сайде 3 у полесіє, с 14 ударів, 8 в площину палісі, 5 ударів ворота і один удар заблокований. Ну, пак, 60 ударів, два удари заблоковані, 6 ударів ворота і два удари в площину. по успешных отборах краще была команда из Житомира 9-7, да? 69% успешности у Полесия. 58 у Пакша, 2-5 по 37-22, друзья, по выносам яча, больше выносила мяч. Из Житомир, 6-3 за перехопленнями, и подивите, 11 фули в одна желтая карточка. У Полеси их было 12, Одна червоная карточка, две желтые карточки. А на кратчах в Устамачу, да можно выделять и Будику. Уследний в гол плюс пас, без гол забил. Я бы, напомню, я бы Крушинского, знаете, брал. Две голевые передачи. Причем два гола, в принципе, имени Крушинского. Потому что и в первом взятии ворот мяч приняв, развернул эту атаку, побачим Андреевского шикарно видав в него передачу, Андреевского потом просто было спокойно реализовать свои нагоды. Андреевский достаточный футболист, кулышний футболист киевского Динамо, такие моменты, конечно, еще, конечно, реализовывает. Ну и гол Леднева, это гол чистый, я уважаю, да, имени Крушинского, обыграл двоих защитников на там сделал такое движение, прошел двоих футболистов, освободил себе свободную зону, прострелил на Леднего, а то и врывается, с метров 9 пробивает и наносит гарматнейший удар, что вратарь Пакша бессилен. 3-0. Абсолютно по делу. Абсолютно по делу Полесье во всех аспектах превосходило абсолютно во всех компонентах, и по владению, и по ударах, и по XG, по моментам. Во всем Полесье превосходило його опонента. Ждемо матч відповідь він буде нелегким. Пакше втрачати нічого, команда 100% підет в Абанк. Але у Полісі є комфортна перевага в м'яча. Тому, друзі, це дуже-дуже неймовірна перемога Житомирського полісі. Друзі, вас всіх вітаю. Побажаємо Житомирського полісію та всього найкращого. Вам, друзі, бажають якісь добра. Найголовніше бережіть це будьте щасливі. Спасибо, до побачення, пока, будьте счастливы.